Дня рождения лидерского клуба. И это было пять лет нашему лидерскому клубу. Приглашены были Марина и Вадим Дороган. И какие же результаты нам дала командная работа? Вот у нас не было клуба, у нас не было командной работы. До 2007 года мы работали вот как, ну, в системе ПРО, да, но с 2005 года по системе ПРО мы работаем. Но мы работали как вот отдель, с отдельными лидерами, знаете, одного вырастили, потом второго вырастили, да? Вот. И э, не было вот это вот как бы командного объединения, не было энергии. И все время эти лидеры, мы от них зависели. Знаете, что они скажут, что они сделают, как они поступят. И мы себя чувствовали вот все время как будто в плену этих, у этих лидеров. Да, вот я тебе нужен как директор для твоего звания? Вот два меня кружи здесь. И а, когда мы это поняли, эти лидеры тоже поняли, что они, э, они единственные. Тогда пошел рост. И вот э, мы долго росли до уровня директора. До уровня директора мы где-то года три, да? Три года мы росли до уровня директора. И создавали просто, вот, все это было в хаосе. Это была просто ширина консультантов. И не, не было системы работы. И вот на этом хаосе, но тем не менее, ну, директором мы стали до уровня имеется да. за год мы закрыли уровень директора да. свой а... уровень, а до уровня золотого директора да, это с было. До уровня директора до уровня золотого три года мы росли. Вот. мы не могли из этого потом хаоса, понимаете, выделить этих бизнес-партнеров, как их расти, как вырастить этих директоров. Вот это все осознание происходило как года три, пока мы стали золотыми. Но когда мы поняли, как выращивать уже директоров и что нужно их объединять в команду, гораздо быстрее пошли результаты. Видите, да, за три года мы с уровня золотого вышли на уровень старший бриллиантовый директор и добавили сразу шесть групп. Но это еще и добавлю, это личная амбиция тоже, это личная мотивация. Потому что возвращаясь к той картинке, когда мы были на первой золотой конференции в 2007 году э, на Канарских островах, мы был был ужин это большой стадион, это все радуются, Смеются, то есть фотографируются. Смотрю, Таня моя стоит и плачет. Я подхожу, Таня говорит, что с тобой, чего ты плачешь? Смотри, сколько людей, все довольные и счастливые. И она сказала фразу, которая перевернула с тех пор нашу жизнь. Она сказала, как много конференций мы пропустили. И на следующий год, на золотую конференцию, мы поехали, поехали в звание, сапфировый директор, и через два каталога после той конференции закрыли звание уже бриллиантового директора. То есть мы настолько захотели этого, не это было встать тоже, вот я уже говорила, да, вдохновила, смотивировала на, э, вот на, на быстрый рост. И вот немножечко про, про команду нашу. Да, что джинны Клуб это старшие менеджеры и директора, на сегодняшний день, но ну, начинали мы команду, начинали, там ходили и бизнес-партнеры, и менеджеры. То есть мы э, начинали с, как бы, со всех лидеров. Считание клуба мы проводим один раз в каталог, там мы обмениваемся опытом, обучаем от уровня, как, как директорам дальше расти, да, как выращивать своих директоров, и выбираем стратегию на каталог, дальше обсуждаем организацию мероприятий. С клубом мы проводим академии красоты совместные, академии бизнеса, То есть как стать менеджером, от менеджера к директору, от директора к топ-лидеру, это академия бизнеса. И квартальные семинары честные, которые проходят, я уже говорила, 4 раза в год. То есть, здесь мы обговариваем еще вот эти мероприятия, как будут проходить. Зачем нужна команда? Да? Ну, во-первых, команда дает синергию. Синергию, когда 1 плюс 1 равно 11. В природе, если вы замечали, то очень многие есть примеры синергии. Да? Например, тут же муравейник, когда один мурашка вряд ли такой построит, правда же? Или когда птицы летят ключом, и э, пожар летит впереди, он помогает с махом крыльев своим, и поток воздуха, он помогает э, более дальним уже да, птицам лететь быстрее. И вот эта синергия, мы ее почувствовали, потому что в одиночку ты не сделаешь да, такие эмоции, такой, такой масштаб. А когда все вместе, даже новички они приходят, они могут среагировать на кого-то другого, обязательно на своего директора или на своего менеджера, да, его может кто-то другой даже вдохновить. Вот. И в команде это очень важно, потому что каждый имеет что-то вот свое, чтобы, да, свою историю. Потому что, например, я учитель, ну, он говорит, ну, учитель, да, хорошо, поэтому ты вот, да, хорошо говоришь, выступаешь, да, поэтому у тебя получается. А если вышел медики, предприниматели, люди видят, что ага, а я вот такая, да, я вот такая. И когда в команде просто мы больше можем мотивировать тех же новичков, потому что люди видят разных людей. Рост и развитие всех членов команды. В команде происходит больше подъем мотивации, когда видят, ага, они растут, да, они развиваются, и я хочу, и я могу. Происходит такая здоровая, здоровая конкуренция. В этом потоке все растут гораздо быстрее. И огромный ресурс времени и, конечно же, денег. Потому что в одиночку ты не снимешь красивый зал, да, ты не организуешь э, так мероприятие, когда ты сделаешь это вместе, правда же? Потому что даже по деньгам это накладно и по, по времени, что самому все это организовывать. Я помню, когда мы директорами, мы делали все сами, когда мы были директорами. Мы и техническую часть готовили, и зал снимали, да, ездили, подарки покупали. И вот когда уже мы научились делегировать, и люди быстрее вовлеклись, и у нас больше времени стало. И, конечно же, команда — это сила. Это сила, это мощь. Сегодня к нам приходят многие люди даже просто в офис, и говорят, мы хотим в Арифлей, мы хотим в вашу команду. Я говорю, мы когда-то были там, год назад, два года назад, знаете, у нас сейчас такое происходит, когда люди, вот, которые когда-то были, ну и по каким-то причинам они ушли, да, ну не поняли или не понравилось или они не, не начали зарабатывать деньги, или отношения не сложились. И многие люди уже терминировались. И сейчас у нас происходит как такая вторая волна. Приходят, многие говорят, я когда-то была, да, я там была, но я теперь хочу к вам. Потому что команда дает силу. Говорит, потому что у вас, мы видим, что у вас большой офис, у вас э, происходят какие-то мероприятия, что у вас растут лидеры. Вот мы, команда, она как магнит. Она будет притягивать энергетические людей. Поэтому об, объединяться сейчас очень выгодно. И мы увидели, что мы, не только в нашей структуре, а вообще по Украине те лидеры, у которых есть команды, они сейчас выставили, хотя у нас последний год был тоже очень непростой, три раза менялся налоговый кодекс, вот, и сейчас у нас политический кризис. Поэтому непростые времена, но выставляют те, у кого есть команды. Команда держит, как магнит. А у кого нет команды, просто вот даже лидеры на высоких званиях посыпались, потому что у них просто директора в одиночку были выстроены, каждый сам по себе. Не было вот этой вот просто все посыпались. То есть сейчас работает команда, в данный момент, вот клубное образование, командное образование, работает, вот мы в городе, да, у нас небольшой город, 300 тысяч населения. И не то, что все консультанты Урифлэм знают, что команда украинец, это очень сильно, это брендово. Конкуренты, как бы другие структуры, другие компании знают, что команда украинец это сильно. И тот, кто хочет, хочет перейти в другой бизнес, например, там из компании А, А и все остальное, они приходят именно к нам в офис. Потому что они знают, что мы дадим то, чтобы человек развивался. И хотя мы не работаем по всей Украине, мы работаем именно по Житомирской области, она по территории, по населению в два раза меньше где-то, чем Молдова. И все лидеры, вся команда у нас находится именно в Житомире, Житомирская область. Вот, ну, пока нам вот там вот места, скажем так, хватает, хотя мы сейчас больше даже переходим на работу в интернете. И у нас уже есть две э, международные группы, которых мы в глаза еще людей не видели. Э, Пускай, только вижу. по интернету мы их находим и с ними работаем. Ну, конечно, бизнес без границ. А мы узнали, что Молдова э, очень в этом плане развита, в плане интернета. У вас Wi-Fi тут просто везде. Поэтому можно делать бизнес в любую секунду. Да, на, на в любом месте главное просто вот точно так же по системно э, в этом продвигаться и даже можно создавать таким образом тоже команды да вот сообщества людей и потом приглашать их в Арифлейм. кто способен быть в команде вот не все в команде даже э, у нас здесь золотой директор который не в команде еще у нас пока вот и это зависит от уровня зрелости человека на самом деле не от его уровня Варифлейма, а от уровня зрелости. Первый уровень это уровень зависимости. Ну, по синельникову называется домашнее животное, да, чтобы так было понятно. То есть они придерживаются принципа проиграл-выиграл. Это те люди, которые думают, что ими пользуются. Да? Вот тебе выгодно, ага, вот я там да, что-то сделаю, вот. он не смотрит, что выгодно ему тоже. Он думает все время, что он работает на чью-то цель. Да? Что вот э, он работает, а ты директором стал, да? Там или еще что-то. То есть есть такие люди, которые думают, что им пользуются. Но это самый низкий уровень развития личности. Домашнее животное, ну это когда положили кушать, да, он кушает. Не положили, что он делает? Не Оно быть начинает. <гавкать, гавкать, гавкать, Она гавкать. начинает выть или гавкать, да? И вот когда все хорошо, хорошо, когда какие-то проблемы, трудности, что эти люди начинают? Узнаете, да, есть в да. Все не так, я уйду с компании, да? Помадка не пришла, все, компания плохая. Понимаете, то есть эти люди все время думают, что от них ничего не зависит, да? Чтобы это они вот наоборот какие-то жертвы ими все пользуются, вот, и им все должны. Да? Mm -hmm. Должны мне родители, должна мне страна, да? Когда вот они говорят, ну у нас же такая территория маленькая, да, К вам хорошо, да. А мы говорим, там, в России хорошо, да, Или еще...? Я говорю, в России вообще там неизвестно, что там, не и важно. тоже хорошо. Это все не важно, какое правительство, какая территория, какой спонсор. Важно только, какой вы, и что вы можете как спонсор дать своей группе. Что вы можете как спонсор дать своей компании, э, как, как лидер, да, что вы можете вообще как личность дать своей стране. Когда э, мне говорят, ну вот, я хожу на работу, да, получаю зарплату. Я говорю, так благодаря частным предпринимателям ты ее и получаешь. И во всех развитых странах, если больше развито предпринимательство, да, больше людей платят налоги, соответственно, и зарплаты большие, и пенсии большие. А если все будут ходить на работы, откуда будет пенсия, откуда будет зарплата? Будут как в Советском Союзе, просто деньги. Да? И не за что, будет даже что-то купить. И вот э, масштаб, зависит э, ваш масштаб, Арифлэм, ваш уровень, зависит от того, какой масштаб у вас личности. Да? На каком уровне вы находитесь. И вы можете влиять, либо на вас все влияет. Я и Сережа из простой семьи простой семье, я помню, в школу я ходила пять лет в одних сапогах, потому что мама медсестра, папа инженер. было время, когда вот не платили вообще зарплаты, мы сидели только на, на бабушкиной пенсии и э, питались огорода. И вот тогда в то время я говорила, мама, ну езди в Польшу. Вот начали люди, помните, тогда там в Польшу мама, мотаться, там мама. еще говорю, ну мне было лет 13, но я понимала, что что-то происходит, что что-то новое есть в жизни. И при что ты сидишь на этой работе, ждешь этой зарплаты, давай, тут что-то надо делать. Она говорит, ну как же я смогу, а кто же мне деньги даст, ну в общем, все эти отмазки. Да? И когда уже я получила два высших образования, я захотела создать, я пошла на работу, я хотела создать свой бизнес, но нужно был стартовый капитал. Я получала два ваших образования, я пошла на одну работу, имела вторую работу, третью. У меня было три работы. Я делала еще английские переводы, преподавала хореографию. То есть я использовала все.